Ну, давай посмотрим, милый мой, что стучит, что грючит, что на порог ступает, что двери открывает, что было, что будет, чем дело кончится. О, и мы тусуем карты, чтобы была правда. Стучит тебе, милая моя, стучит любовь, свидание. Вот, пожалуйста, грючит тебя, на нервы капает. Иллюзии твои, неизбыточные планы какие-то. Стучит, грючит, на порог ступает тебе. Радость такая, радостная какая-то, покупка, скорее всего, что ты купишь себе красивенькое. Стучит, грючит, на порог ступает. Двери открывает себе, конечно, гости. Какая-то гостья к тебе причапает, которую ты не ждала, которая на тебе не надо никак, но она на пороге. Стучит, грючит, на порог ступает, двери открывает. Что было у тебя? Работа, усталость какая-то по работе. Что будет у тебя, милая моя? Да, ты будешь восстанавливать свои силы, ты будешь восстанавливать свои какие-то вот, ну, как, я не знаю, органы даже, может быть, своего тела, вот. И получается, чем дело кончится у тебя, да, ты разрушишь все свои какие-то иллюзии и будешь свободна от них.